Место даже 28 квитня. Открытая местность, оттуда все летит. И оттуда. И от... Когда-то вот сюда остановились, прятались. Традиційонне депо. Всім подяка, хто доклав сили, розуму і ресурсу, до того, щоб ми приїхали. Дуже велика подяка. Ми тут на місці. Но це не останній приїзд це... в цьому місяці, я сподіваюся. Бо те, що ми обіцяли, ми повинні були привезти коли ми там. так. слепой. Я был слепой, у меня была куча болезней, был алкоголиком, был, не понимал тех людей, которые верующие. Сейчас я верующий. Я человек, я уверовал в Иисуса Христа в живого Бога. После пяти судимостей, после пяти вот этих всех этих всех жизней, которые у меня были, после девяти лет зависимости алкоголической, Бог мне даровал свободу. Почему я говорю свободу? Потому что я не могу, когда рядом курят или пьют. У меня за семь лет у меня не возникло мысли. Но самое важное, что мне Бог дал, это мир. в Сердце. Пускай вы будете под покровом Бога, и пускай вас Бог охраняет. И призывайте его, а он всегда рядом. Пускай вас хранит Бог и охраняет. Спасибо. Спасибо. Дурили, бомбили, крепили и все. А сейчас все поменялось. Говорит, чё? Если Господь да, таких да, людей что, делает правда, других, да, не чуб нет. Молчишь, у тебя не такая история? Знаешь, до Бога проходят, да, не ну, ну, я... Тоже в свое время войну прошел. Я сам сын, мама украинка. С грузинами у нас война была. Да. Что-то подобное прошел. У нас было тоже. То есть люди умирали и все. То есть. Для меня это все знакомо. Ехал например, ПМЖ на Украину, думал, буду грузин убивать, буду, короче. А потом Бог коснулся сердца. Я просто понял, что люди. Бога нации нету. Да. И нету религии у Бога. Нет у него политики, ничего нету. У него есть только либо его, либо не его. И все. А его можно стать. О, сейчас я богатырю. Тут будет жить. А тут не надо графика, тут да. все.